Меня зовут Алсина, мне 6 лет. Когда втуляют, я беру домой. Я думаю, что в нашу квартиру могут попасть. Я больше переживаю за родителей. Ходить надо, если, если в туалет уже ядом попала. будешь в безопасности. Нельзя идти на улицу, может в тебя попасть. Надо осторожно ходить в лесу, чтобы не попасть на мину. Вот так. И когда будут очень сильно в туалет, то выходить в подвал.